Друзья, всем привет! Меня зовут Виктория. Добро пожаловать ко мне на канал. Сегодня я вам расскажу о новогоднем подарке, конечно, парфюмерном. И знаете, вы не поверите, но я сегодня пыталась выпрямить волосы. И, как вы видите, абсолютно, совершенно безрезультатно. У нас такая влажность, что это вообще абсолютно не работает на вьющихся волосах. Я знаю людей, которые это умудряются тут делать. Не знаю, в чем их волшебство, какой трюк они используют. Магия. Мы ездили в путешествие, я вам в предыдущем видео рассказывала. Новый год мы отмечали в Мадриде. Я там, конечно же, сняла парфюмерный влог и искала себе подарок. Нашла, но парфюмерный влог выйдет следующим, не знаю когда. Я на самом деле, по ощущениям, вроде как собираюсь разболеться. У меня вот тут чай с медом, я буду периодически к нему прикладываться, потому что чувствую, что у меня вот так немножко уже в горле першит. Возможно, я заболею. Ну, я пока держусь. Вот, если у вас есть чай, кофе, устроим чаепитие. Вот, друзья, в Мадриде я потестила очень много ароматов. Там, конечно, выбор, значительно больше, чем в Валенсии. Очень много нишевых парфюмов. И я потестила новинку Тома Форда, точнее даже две новинки, но самая долгожданная – это Vanilla Sex. И что вам я хочу сказать? Я, мягко говоря, разочарована. И я знаю еще двух человек, которые тоже разочарованы. Я нанесла аромат на блоттер, я нанесла на себя, я нанесла на своего мужа. Я отправила невестку, она в Португалии живет, она тоже пошла его потестила. И вот мы все втроем, мы разочарованы. Я разочарована, так как я его ждала, остальным он просто не понравился. Все подробности я вам расскажу в следующем видео, потому что в двух словах тут не объяснишь. Сегодняшняя тема – это все-таки новогодний подарок, который я выбрала с полной осознанностью, как к теме потребления, да, как вы знаете, я не люблю у себя множить флаконы, у меня целая система по выбору, сначала обязательно сэмпл, потом я покупаю travel-версию или минимальный объем, да, возможно, если это 30-ка, то ее я беру большой объем, но когда просто по-другому никак. Ты либо покупаешь, либо у тебя аромата не будет. Но все равно предварительно я ношу сэмпл. Либо хожу, тестирую аромат, там, хотя бы поносить его на себе, хотя бы один раз нужно, чтобы понять. Вот, и тут прям все, как я люблю. Это набор. Здесь 4 аромата. Это Parfums de Marly или de Marly.
пожалуйста, друзья, по поводу ударений. Особенно меня бесит, что если я не филолог, я не лингвист, я не учила, допустим, французский, английский у меня ужасное произношение, я об этом знаю, я даже и не говорю, что оно хорошее, но чтобы мне правильно и красиво произносить название, мне прям надо реально тренироваться и заниматься речью именно английским произношением. Это целая работа. Я уже... Ой, я прям начинаю заводиться. Спокойно, Вика. Язык просто сейчас, изучение языка моя больная тема. Я учу испанский, я учу его, в целом я живу 2 года, я 2 года его учу. Последние полгода я учу его интенсивно, то есть каждый день по 4 часа в школе, потом я еще и дома занимаюсь. То есть я прям активно учу язык. И сейчас все мое время занимает испанский и его произношение, потому что я здесь живу, это для меня на первом месте. И вот произношение испанского меня очень волнует. Мне не нравится, например, русский акцент в испанском. В английском норм. В английском, когда я слышу, мне правда норм. В испанском, потому что вот он какой-то такой очень мягкий, очень, он даже какое-то время казался каким-то таким забавным, ну в хорошем смысле этого слова. И на самом деле русский язык, он настолько на фоне испанского выглядит таким жестким, и вот этот акцент, он прям настолько искажает язык, его слова и вот всю красоту звучания испанского, что мне даже не нравится мое собственное звучание. Я прям тренируюсь. И когда я уже дойду до уровня C1 или C2 в испанском, я уже пойду заниматься чисто вот максимально пытаться избавиться от акцента. Я думаю, что это на 100% не получится, но хотя бы, чтобы это звучало более гармонично. И я этим прям занимаюсь. Я такой человек, если я что-то делаю, я вот делаю прям до самого конца, так сказать, я довожу до максимально, возможно, хорошего результата. Мне даже не важно, сколько это времени займет, денег и так далее. Но я такой человек. И поэтому, если бы я себе поставила цель произносить все названия правильно, я бы просто тратила на это очень много времени. Я бы пошла заниматься с репетитором, ставить себе английское произношение или французское. Оно очень сложное. Поэтому, друзья, если я произношу неправильно, я уже столько времени, если я не там делаю ударение, и это французское слово, английское, итальянское, любое, кроме испанского, пожалуйста, ну не пишите мне, правда. Если испанское, напишите мне. Я хочу знать, как правильно. Это мне важно. Все остальные языки нет. Вот когда я пойду совершенствовать английский, вот тогда, пожалуйста. Сейчас я не хочу занимать ни свое время, ни свою оперативную память, ни долгосрочную этим. Нет, пожалуйста. Просто я вас умоляю, сделайте мне новогодний подарок. Неважно это для меня сейчас. У меня просто другие сейчас стоят на первом месте задачи. Я не хочу на это тратить свое время. Вот. Но я вас понимаю, что это может резать слух. Вот мне очень режет слух акцент русскоязычный в испанском, и мне это не нравится, я вас понимаю. Но я никогда не хожу, человека не исправляю. Я ему не говорю молчи со своим акцентом. Никогда. Либо там ты вот говоришь неправильно, ты вот не там ударение ставишь. Я считаю, что вот это невоспитанно. Ой, все, друзья, все. Ну, мне это правда важно. Так. Парфюм de Marly. Я все с этого названия начала. Короче, тут 4 аромата. Они, как вы видите, тут по 10 миллилитров. На самом деле очень красивая упаковка, очень красивая презентация ароматов. И я была знакома со всеми, я носила все. Вот, допустим, Ариана, просто красивейший аромат. Пробник, сэмпл его мне присылала Таня Шеремет. Танечка, привет, если вдруг ты меня смотришь.
Это потрясающе красивый флёр де оранж, или кто-то говорит нероли. Я соглашусь, может быть и нероли, они очень близки друг к другу. Заявлен флёр де оранж, если что. И тут в базе маршмеллоу, ваниль и вот это вот соединение такой свежести цитрусовой и сладости в базе мне очень нравится. И еще, что для меня большой плюс в аромате, он, вот в отличие от остальных трех, он вполне себе носибельный, хоть на каждый день. Ну, главное, да, там, не 10 пшиков, я делаю 2 или 3, и вот он сначала довольно интенсивный, а потом усаживается ближе к коже и вот так вот шлейфит вот этим флёр де оранжем свежим и сладкой базой. Я смотрела блог одной испаноязычной блогерши, и она рассказывала, что это звучит как свежевыстиранное белье с кондиционером, и вот когда ты его надеваешь на тело, да, вот оно же дает какое-то тепло, и вот эта вот одежда разогревается, и вот от этого появляется вот этот аромат свежевыстиранного белья. Еще она говорила, что тут очень сильно мускус звучит, но для меня почему-то, у меня холодная кожа, для меня это не так. Ну вот вообще не так. Да, вот свежесть есть за счет флёр де оранжа, но в то же время дополнена прям такой сладостью откровенной. Тут этот аромат даже называется гурманским, с гурманскими нотами. Танжерин, кстати, здесь есть. Да, здесь есть грейпфрут. Но вот тут цитрусовость, да, такая вот в целом, и белые цветы. Вот. Вполне носибельный аромат, хоть на каждый день. Мне это очень в нем нравится. Еще его сравнивают с Lofton. Вот видите? Вот мне реально сложно английское произношение. Любовь, не стесняйся. В общем, вот так вот. Я знаю русский хорошо, и моя цель очень хорошо знать испанский. Все, вот я такой человек, я вот ставлю себе цель, и вот я к ней иду, вот так вот, все. И вижу цель, не вижу препятствий, и отсекаю все, что мне сейчас не надо. Поэтому я, наверное, такая горячая на эту тему, кипячусь, прям не трогайте меня. Не обижайтесь, друзья. Я понимаю, что вас это может бесить, это произношение. Я понимаю, что меня вот тоже есть, что бесит в произношениях. Так вот. Похож он на Киллиан, говорят, но для меня нет. Для меня Киллиан более громкий, более интенсивный, какой-то вот он более, я бы сказала, терпкий, вот этот перепад между сладким и холодным флёр де оранжем. Мне кажется, что там он прям сильней, прям такой там падение, сладость. А здесь оно как будто бы перемешано. Ну вот, конечно, как аромат свежевыстиранного белья, это меня прям поразило. Ну ладно. Потом сравнивают с, Мэма, Синтра. Опять же, флёр де оранж и маршмеллоу, вот эта сладость, ну да, но в Синтре есть Petit Grain, есть зеленые ноты, даже альдегидность есть сначала. И, ну, для меня это прям очень разные ароматы. То есть, если еще с Лавданбишай они как-то вот еще поближе, то с Синтрой для меня прям вообще далекие ароматы. У меня, допустим, Ульяшка прям не переносит Синтру. Но мне кажется, вот этот аромат ей, ну, если не понравится, то хотя бы он не будет ее бесить. Ульяшка, если ты меня смотришь, попробуй этот аромат. Так, следующий, кстати, я сегодня прям оделась под эти вот розово, ну тут прозрачный, ладно, флакон, ну, под розовенькие. Второй аромат это Делина. Вот с ним, кстати, у меня довольно такие сложные отношения, потому что мне очень нравится, как он стартует розой, такой свежей, даже где-то такой чуть-чуть с оттенками пиона. А потом тут появляется какая-то нота, которую я не могу объяснить и описать. Тут вообще есть еще личи. Может быть, это вообще личи, я не знаю. Чем-то напоминающая ту ноту, которая есть во флёр наркотик.
Наркотик. Я, я не знаю, что это за нота. Она, кстати, вот так, когда аромат обоняешь, ее не чувствуется. Она не чувствуется. А, я не знаю, что это за нота, но вот она мне не нравится. Вот она, ой, она меня как раз-таки и раздражает. У меня даже в самом флёр наркотик у меня от этой ноты начинает болеть голова. Это что-то синтетическое. Я не знаю, ну, может, это правда личи так. Не знаю. Вот, ну, буду его носить иногда и в микродозах. Но что мне очень понравилось, и оказывается, я этот аромат не пробовала, я почему-то была в полной уверенности, что я его знаю, это Делина Эксклюзив. Вот здесь очень много розы. Я думаю, что если вы не любите розу, то это прям вам совсем не надо. А я розу обожаю, и тут она очень красивая, и она звучит долго, она запудривается, что-то есть в аромате косметическое, и опять же, есть вот эта вот нотка из Делины, но она, ну, там где-то в базе, и сверху очень много такой свежей, сочной розы. Можно сказать, что роза сочная? Такая густая роза, очень ее много, и пудровость, и то есть вот эта нота, она прям дает объем аромату. Вот это вот, я не знаю, что это такое, синтетическое какое-то такое. Ну вот в таком объеме оно даже как-то мне немножко древесным каким-то кажется. И мне нравится. Длинный эксклюзив мне прям очень понравилось. Очень, очень красивый аромат. И последний из четверки это Балая. Валая у меня была в пробнике. Где-то здесь он у меня был. Нет, нет его. Нет, хотела вам показать. Я практически сносила весь пробник. Кто-то говорит, что аромат похож на флёр наркотик. Да, что-то похожее есть. Но вот опять же, вот эта нота, которая у меня вызывает головную боль, здесь она как-то по-другому сделана. Здесь она более теплая. Кто-то еще говорит, что в базе чем-то напоминает ганимед. По-моему, да. Да, напоминает ганимед в базе. По-моему, так говорят. Ну, что-то есть похожее, что-то вот такое, аромат очень современный, вот в этих самых трендах минеральности, в то же время свежести и какой-то, ну, древесности, наверное. И здесь, то есть, с одной стороны, вроде бы похоже, да, а с другой стороны, все-таки это уникально. Я вот сколько его ношу, мне все время что-то новое приходит в нем. Мне это нравится. И в одном отзыве я даже видела, как этот аромат, опять же, это был испаноязычный отзыв, и этот аромат называли свежим. Мне наоборот, он не кажется совершенно свежим. Да, белоцветочный, с такой вот акигаловудной, да, базой, отсылающей к ганимеду. Что-то есть напоминающее флёр наркотик, но вот так как один автор у ароматов, может быть, какой-то его почерк как раз читается. Но в целом я бы не сказала, что это прям как флёр наркотик, скорее вот с этими современными тенденциями. Но при этом совершенно носибельный аромат. Абсолютно. Мне он нравится. И он теплый, кстати, потому что, например, сам ганимед мне кажется холодным. Я рассказывала, он для меня такой больше, если есть аромат, вызывающий чувства, да, вот он такой, как йоги бы сказали, на четвертой чакре сердечной, на пятой чакре, то есть вот такой вот, то ганимед это для меня вот уже про какие-то верхние чакры, это уже все, это уже абсолютно, да, что это у меня? Что-то меня вообще куда-то уже понесло в какую-то эзотерику. Но вы поняли, что это уже больше именно про интеллект. Это уже больше туда, это уже не про чувственную сферу.
для меня Ганимед, а этот все-таки он для меня очень женственный. Но хотя я представляю себе мужчину в таком аромате. Он очень чувственный, вот. Он все-таки больше чувственный аромат, в отличие от холодного, расчетливого Ганимеда. Вот, друзья, такой у меня получился обзор и немножечко крик души получился. Даже не знаю, как-то не собиралась я об этом говорить, но как-то вот у меня все время, да, это неприятное чувство преследует, когда ты хочешь что-то сказать и начинаешь сам вспоминать, что а вот сейчас я там ударение поставлю, а так ли я это слово произнесу. Я говорю, чтобы делать это правильно, это надо прям специально заниматься речью, потому что если бы это было для меня так легко, как многим комментаторам кажется, то я бы это делала. Но у меня нет на это сейчас времени, сил и, как вытекающий из этого логичный вывод, у меня нет желания. Ни времени, ни желания, ничего для этого у меня сейчас нет. Поэтому не обижайтесь. Все, друзья. Всех вас с наступившим Новым годом. Пишите в комментариях, что вы получили в подарок, парфюмерные или не парфюмерные. Вообще, так как мы увлекаемся, да, и целый год себе что-то покупаем, у меня было немножечко такое чувство, что это, ну и так, да, я себе все время их покупаю еще как подарок, получать еще парфюмы. Я очень долго сомневалась, надо ли мне это. Но ничего не хотелось, кроме ароматов. Вот так вот. Пишите мне в комментариях, что вы получили в подарок. Все, я всех целую, обнимаю, всем пока.